И это, встань, еще встань сюда, уйди, ну, ты его испугал. Короче, кролик везде может быть. Да, да. Быстро фотографируй. Он хозяин по лесу, так не Кролики хорошие. Еще кролик есть. Вон там этот, спряталась там. Хомяк. А это что? Лиса? Да, сейчас. Вот этот. Сейчас иду. А как это называется? Это как называется? Иду. Енот? Еще кот здесь, смотри. О, здравствуй, кот. Жаль, этот момент не фотографировали. Какой смешной. Зерут бардак. Зерут Это ты хомяк или лиса? Это енот. Это енот. А вот там орел.